часы в лесном районе, и трамвай идет трезвоня. Мест свободных нет в вагоне, все забыто до дверей. Львы, медведи и бараны прямо деревья. Ресторан, лучшие обезьяны и полно других зверей. Вот эта остановка входит лань, одетая по моде. Кенгуру с ребенком вроде, вот со старой рысой, издавая винный запах и едва держась на лапах. Вспоминаю маму с папой, к нам в трамвай залез косой. И без всякого старания он к себе привлек внимание. Все звериное собрание обратилось вмиг сюда. Перемятая спецовка, из зубов торчит морковка, на ушах татуировка, в общем, заяц хоть куда. Начал заяц тут работу с места, он прогнал енота. Тигр испуган до икоты, кряку двинув пятачок, и, почесывая в ухе, приставал к лисе старухи. Мол, пойдем со мной, рыжуха, посидим, попьем чаек. Не стерпел волчина, видный к зайцу, подошел солидно. Говорит, как вам не стыдно, убирайтесь и быстро вон. Заяц улыбнулся пьяно, заяц так на волка глянул. Волк своей обезьяной перешел в другой вагон. Дел наделал заяц много лишку, он послал льва за кисточку потрогал. Он меж тем смотрел в окно с неповоротным интересом, будто он не видел леса, будто старый профессор не бывал в лесу давно. Только подустав, как будто через 2-3 минуты, лапы пригрозить кому-то, заяц вырвался вон. Как вздохнули тут соседи, волки, лисы и медведи, и спокойно дальше едем. Переполненный вагон, переполненный вагон.